Спектаклі за участю меншикова йдуть на сценах Лондону, Парижу та багатьох інших міст. Він залюбки розповідає про свої враження від роботи за кордоном та про досвід спілкування з іноземними колегами. Я б не сказав, що якась є колосальна різниця. Ні. У них більше знаєте, ну і теж від людей, ну не знаю. У них це все-таки отношения як к роботі. У нас мы обязательно нам нужно вдохновение, чтобы пришло вот это вот все, да? Мы про профессию часто очень забываем. А про вдохновение все помним, да? А надо наоборот бы. Надо, бы сначала про профессию очень хорошо помнить, и очень хорошо стоять обеими ногами на, на вот этом фундаменте, который называется профессия, а потом ждать, когда вдохновение придет. А мы все наоборот делаем. Мы ждем, когда вдохновение, а потом думаем, что придет профессия. Так не бывает. Вот они, они работают, они приходят на работу. Они стоят за кулисами, у них лампочка, значит, загорается, мы стоим, слушаем, да, реплику, да. А у них перед носом горит лампочка, когда она загорается, значит, ты выходишь на сцену. Помощник режиссера дает сигналы. вот она стоит, пьет кофе, у нее загорается лампочка, она ставит кофе и выходит на сцену. Это они относятся к... Ну слушайте, каждый день играть, я сыграл с июля месяца по декабрь, каждый день я играл спектакль. А среда и суббота два спектакля в день. Можете представить, если серьезно, если дать вдохновение, блядь, перед каждым спектаклем. Поэтому, естественно, там немножечко, они немножечко, на, но вот в этом, вот в этом, вот в это, когда вот ты стоишь четко на, на профессиональной основе, на, на профессии, тогда могут вот в этом марафоне бешено возникать такие моменты, такие удивительные нюансы, которые, от которых ты от себя не ждешь, от партнеров не ждешь. Это, между прочим, дорогого стоит. Собственно, ради этого мы и выходим на сцену. Просто у нас, когда говорят, это же невозможно, вот так 300 спектаклей каждый день сыграть, очень даже возможно. И очень даже это интереснейший эксперимент. Во-первых, это не так часто по полгода идет спектакли каждый день. Ну, за исключением мюзиклов, конечно, у них там они веками идут. А драматические театры, ну, два, ну, три месяца. И это абсолютно нормально. Потому что ты уже перестаешь думать. Куда я иду, да? раз в месяц играть, да? Там текст сначала два дня повторяешь перед этим, вот так думаешь, господи, не забыть бы только, да? Потом сцены куда чего, куда, откуда, да, раз в месяц, да? А тут ты уже об этом не думаешь вообще. Текст у тебя, как будто ты какой-то чинаж знаешь, куда повернуться, что сделать, когда кто выходит, у тебя вообще проблем нет. И ты начинаешь, ты уже над этим начинаешь тогда пытаться ожидать того самого вдохновения. Поэтому это как раз очень хороший процесс. И у них, э, у них и публика немножко другая, они все-таки приходят отдыхать в театр. Они все-таки, они любят очень посмеяться. Даже там, где вот у нас бы точно не смеялись бы вообще. Э, они вот любят, ну а как, они, они приходят расслабляться в театр. Даже, я думаю, на Трагедии на, на, на шекспировские, вот, быстрее они играют все, быстро. Ричард Третий я смотрел с... А, а, как его... забыл. Ян Маккеллен. Вы знаете, как... Вот, вот как я сейчас говорю на пресс-конференции, вот так вот весь спектакль, вот так вот. Они не спешат, это вот такая, видимо, манера, так вот, так вот, так вот. Uh, так от они играли. Вы а вы если медленно играть Ричард Третьего? Всего. Без сокращений. Не лише на театральній сцені, але й в кіно актору часто доводиться зніматися з іноземними партнерами та режисерами, озвучувати тексти французькою, англійською та навіть японською мовами. Це буває дуже непросто, але і тут знову на допомогу приходить вроджена музичність. Well, наверное, это в профессии самая большая труд для меня была, Да и на английском, когда я играл, по, сколько, два или три фильма, и на французском. Да, ну, это катастрофа. Ну, это кошмар. Это, вы знаете, это, это бессонная ночь до 4 утра, до 5. Утром смена с 8, да? Вот это ты все время вот в таком вот состоянии, потому что ты не можешь позволить себе, чтобы из-за тебя делали дубль. Ну, я, во всяком случае, не могу, не могу себе такую роскошь позволить. Потому что со мной партнеры, почему они, собственно, должны из-за того, что я согласился, раз я согласился, значит, будь любезен. Значит, знай текст на том языке, на котором ты подписал контракт. Это никого не волнует, что, сколько ты не спишешь, у тебя язва желудка открылась. Никого не волнует. А, и партнеров в том числе. И, а ты все время находишься вот, вот, в этом, вот в этом ужасе. Я чё, ты ни о чем не думаешь, Долби, долбишь, вот как дятел этот текст, и больше, больше никаких мыслей вообще. А что такое лишить языка, отнять языку артиста? Но ну, это, ну, это, ну слушайте, это 40% вообще нашей, нашей, нашей выразительности, да? А ты говоришь... А, ну, в общем, ты смысл ты, конечно, понимаешь, чем ты говоришь, но нюансов ты, ты, не, ты же не можешь, ты все равно говоришь, вот как как, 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 попугай. Это очень сложно. Это очень сложно. Это вот просто, видимо, моя музыкальность врожденная, она меня как-то и спасла. Потому что когда Катрин Даев сказала, слушайте, а это вообще невозможно, там был парень, который играет моего сына фильме Восток, Запад. И он, он подошел ко мне, начал говорить на французском. Он француз. Там все французы были. И он начал ко мне говорить на французском. Я я ничего же не понимаю. И ему говорят, он, дядя не разговаривает на французском языке. И мы выходим с ним в кадр. И я говорю на французском языке. Les bruits de la ville insensiblement s'éloignaient. Ils dénouaient son chapeau et ils abordaient à leur île. Ils se couchaient sur l'herbe, ils s'embrassaient à l'écart sous les peupliers. Ils auraient voulu, comme deux Robinsons, vivre perpétuellement dans ce petit endroit qui leur semblait, dans leur béatitude, le plus magnifique de la terre. Не дивлячись на величезний професійний досвід, досягнення та визнання, актор зізнається, що і сьогодні кожного разу перед виходом на сцену в нього тремтять руки, як вперше в житті. Це ну, нервне. Я думаю, що це таке, я вже 30 лет на сцену вихожу, мені десь по руки холодні перед виходом. Це, наверное... мабуть, хорошо ли это? Потому що многі, це добре, зараз ти волнуєш. Не уверен. Знаєте, 30 лет выходить кожен день і все волноватися, це немножко болезненность может наблюдаться. Но во всяком случае это так. Поэтому, а и то, что отменить, там спать мне хочется всегда перед спектаклем, это, это, тоже, наверное, из этой же серии. я вообще никогда не удовлетворен и не не удовлетворен. У меня как-то вот я снялся и хорошо. Я не смотрю фильм потом никогда со своим участием. Это просто неинтересно, не потому что я мой, не смотрю. Мне не... а что его смотреть-то? У меня как-то помимо мне жизнь во всех ее проявлениях гораздо интереснее, чем то, что происходит в кадре. Поэтому. Ну, снялся і снялся. Важко повірити, але Костіку з Покровських воріт нещодавно виповнилося 50. Своїм віком актор не переймається, адже переконаний, що творчій реалізації це не лише не завадить, а навпаки відкриє ще більший діапазон можливостей. Мені Пашка Капрович, такий художник є в Москві, він сказав, що йому хтось розказав про теорію, знаєте, такого віку, який у тебе, потім у тебе все рівень. Він говорить, от тебе 36 років. Он говорит, тебе сейчас 36, но тебе когда 18 было, тебе тоже было 36. То есть этот возраст, который у каждого человека есть какой-то возраст, который вот его, я не знаю, как это даже назвать, ну, в общем, его возраст настоящий, но он держится всю жизнь. Поэтому будем надеяться, будем надеяться, что это так. Поэтому я себя не ощущаю, ну как, а я не знаю, как должен ощущать себя человек в 50 лет. Если бы я знал это, если бы я вторую жизнь жил бы и помнил бы, я бы тогда вам рассказал. Поэтому я ощущал себя так, как ощущаю. Кажется, цифра такая немножечко, она так, такой немножечко ну, дает такой, ну все-таки 50, да? Но ощущения такие внутренние не изменились. Только вот, ну это пройдет. Это еще по, да, месяц, чуть больше месяца прошло, поэтому и, и это пройдет. Я не знаю, сколько там у нас возрастов, я не знаю. Но это разные абсолютно. Ну что 20, что я там соображал? Ну я вас умоляю. Нет, ну как, ну, ну я соображал, даже недавно был, но... Но все равно ты не понимаешь, я же не понимал, что я попал к Михалкову, что я попал к Балаяну. Это я считал, что так и должно быть. В принципе, я думаю, что так у всех и есть. Поэтому я другим занят человек 20 лет. Ну что вы там... Это потом уже в 40 начинаешь что-то анализировать, что-то думать, там мозги начинаешь включать. А там что, ветер в голове. Главное, что молодость, вот она бегает вокруг тебя и хватает тебя. Вот это, вот это, вот это нравилось. Поэтому я тогда про -то мало думал. Ну что? Так что то вот, что, что Бог дал, да то мы вы, выезжал. Это потом уже начинается какой-то путь. Поэтому я не знаю, что лучше, знаете. А может, после 50 самой главное, -то и начнется. Как Шин сказал, что у него, э, я думаю, что у меня в 50 все закончится, а в 50 только все и началось. Поэтому у всех, во-первых, у всех по-разному, а во-вторых, каждый возраст хороший. У меня, когда я был артистом, работал, я взял себя за правило не, не думать о ролях, не мечтать. Потому что глупое занятие, сидишь, мечтаешь. А вот я да, ду тебе не дадут, а ты сиди, мечтай. <музык> Есть, вы, мне все говорят, что как-то вот совершенно неправильно в моей биографии, что я не, не сыграл Гамлета. Поскольку все говорят, что ну, как бы, тебе играть тебе надо, попудрился и пошел. Ну, это не совсем правильно, но... Э -э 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 ну, вот вы знаете, вот насчет Гамлета. Вот вроде как я и жалею, что я не сыграл. А вроде как и нет, потому что вот для меня Манка в этой роли никогда не было. Ну, Во-первых, я считаю, ну, я, по где-то говорил уже, я считаю, что при всей, при всем уважении к памяти Бориса Леонидовича Пастернака, мне кажется, он неправильно переведен. Вот мне кажется, он неправильно переведен. Все остальные все правильно, но это особенная пьеса и особенный персонаж. Это персонаж, которого цитировали моряки на кораблях в те времена. Можете представить, какой популярностью, что это такое было? И же нужно какой-то перевод сделать, кон гениальный Шекспиру. Или же, ну вот поэтому я говорю, вот у меня нет, хотя все люди, вот с кем я, с кем я не разговаривал, кто играл Гамлета, они говорят, это роль, которая тебя поглощает вот ты, ты уже казаков мне до сих пор рассказывает, он играл тоже 200 лет назад этого Гамлета. Он говорит, я до сих пор э, вдруг слышу какую-то фразу, да, и начинаю разбирать сцену, которую уже не играл, но которую играл когда-то. То есть она магнитом тянет, конечно, всех э, очень сильно. А что еще не сыграл? Ну, я, наверное, хотел бы все равно сыграть. Наверное. Но... Ви знаєте, так от приносить, значить, ти не очень хотів, потому что хотів би, я вже сам себе хазяїн. Да, раз якщо бы очень хотів, то, мабуть, зіграв. Значить, ти не очень хотів, значить. Хоча роль хороша. Як і в будь-якої людини, в житті актора бувають і злети, і падіння. Але недаремно за Меншиковим закріпилася репутація інтелектуального актора. До всього в житті він ставиться філософський, вважаючи, що без чорного кольору не існувало б і білого. Але працювати надає перевагу все ж таки в гарному настрої, який намагається передати і своїм глядачам. Звісно, э, сіра полоса нужна, ну для того, щоб хоча б зробити, що такое берегом. Хоча б для этого. Но творити мені це лучше в білому. Ну вот я так считаю. она куда-то уводит не туда, потому что и мысли и мысли не те. И это не потому что грустно, грустно нормальное человек, для человека состояние, грустно. Что тут плохого-то? Но она она начинает прессинговать э, ну, не в ту сторону. Все-таки надо даже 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 самые самые ужасные трагедии человеческие нужно делать э, в белом. Вы знаете в белом периоде. Я все равно считаю, что даже после вот этих величайших трагедий люди должны выходить, вдохнув как будто свежего воздуха. Они не должны выходить убитыми, грустными из-за того, что Гамлет там порубил всех, его порубили, значит, вот восемь трупов там на сцене, понимаете. И все, нет, все равно должны выходить люди, у них здесь должно открываться, у них должен быть свежий воздух, свежий ветер вот сразу в легких должен появляться. Вот это настоящий театр. глубже. Вы взволнованы. Девочки, не скажете, за что аборигены съели куклу? <реклама> Ой! Досматривайте утренние сны, сэр. Yes. А я за тебя болел. Вы добрый. На картошку. Под Смоленск. Возводить коровник. Сегодня технология, а завтра мы... Прошу. Корольков. ФС. Политех. Первый курс. Будущий инженер. Муравин ВП. Будущий пенсионер. О, Ну до чего ж, Сэссибон? Ну до того, Сэссибон, что просто сыссибон.